Привет, ребята, всем привет! И сегодня я обзор нашу на новую куклу, С космический. Я ее уже распаковала. Мини Фатершай. Ля -ля -ля. А вот, так что будет с кем потусить с нашей Ну Что ж, как видите, я ее уже распаковала. Фотошай. Вот, так же, как и у твоего Спарка, у нее гнутся ноги, гнутся руки, поднимаются руки, крутятся. Боже мой, о божечки мои, в какую сторону. Вот, реально, вот, у нее волосы как будто прорезинены. Ну, мне очень понравилась эта фигурка. Конечно, папе не, не, она и не нравится, ну, такие фигурки. Так что, не знаю, как ему скажу о том, что я второй и подряд купила эту куклу. У нее снимается юбка сзади. Вот. Ее можно снять и можно одеть. Я ее как пока ехала это, в автобусе, я ее это, это распаковывала. Поскорее, чтобы потискать эту куклу. Потискать ее. Так, сейчас лень застигивать юбку. Вот. Ну вот. Такая милая, красивая флотершай, уже которая без юбки. вот эм, сейчас ее одену. О, кстати, ребята, она любит стоять. Очень любит стоять. И тоже у нас отвалилась парк родима. Кстати, у меня ее удалось поставить один раз. Подружки! Ой, нет, не подружки. Да, мне подружки. Флоттершай! Хочу что-нибудь пожрать. Дай уже пожрать что-нибудь. Вот кукла наша оживает. Так, ладно, я пойду тогда. Вот она, она ожила. О, я живая! Ух ты. Сапожки такие красивые. А, собачка. Какая милая, какая милая, милая собачка. Я не хочу потискать. Нет, я не животер. Я не буду тискать собачек. Ля-ля-ля-ля-ля. Если вам понравилось это видео, божечки мои, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал и всем пока!